Здравствуйте, меня зовут Абдсаттаров Жолдыбек, я являюсь администратором аккаунта и, скажем так, группы Джумушуса. Почему я называю группой и аккаунтом, я сейчас объясню. Ну, конечно, все многие долго ждали, все время задавали вопрос, кто вы, откуда, зачем, да, и возможно ли эмигрировать в США, найти там работу или вообще Европу, в Германию, возможно ли вообще, и где отзывы. Все так задавали. И сегодня я решил всю правду сказать, все честно, максимально открыто рассказать и открыть все темные места, которые люди так не понимали. Знаете, мне 24 года, и я тоже молодой парень, как многие из наших подписчики, которые хотят уехать за лучшей жизнь. И действительно, я тоже хотел уехать в США и там жить классно, да, типа. Но, к сожалению, когда я начал искать вакансии или вообще агентства, я не нашел добросовестных агентств. Все были почти из 10 предложений, то ли 9 из них, то ли все 10 были мошенники или кидаловы, которые говорили: ой, да, супер, все классно, главное нам отправь деньги, мы тебя отправим. Но в деле, казалось бы, никто никуда не отправлял, а просто, грубо говоря, кидал. Ну, там еще слово есть, я не хочу такие нецензурные лексики использовать. Но вкратце, мне 24 года, и я тоже хотел уехать в США. И тогда мне задавалось вопрос один: как уехать, вот как? Просто так туда пойти, но невыгодно, блин. Получить визу — это тоже не дешевых искусств, да. И тогда мне в голову пришла идея, что почему бы с агентством сотрудничать, при этом увидеть их добросовестности, и если получится, ну, да, с моей стороны это плохо, что кого-то как подопытный кролик использовать, но если вдруг кого-то они отправят, да, то тогда я тоже с ним уйду, да, типа. Вот такая была цель основная. Но сентябрь месяца я нахожусь в Москве. Я и так всем, кто писал, я говорил: я в Москве. Почему я не давал свои телефонные номера? Потому что я всем говорил, что пишите сюда. Просто по одной простой причине: когда я давал телефонные номера, все звонили и мешали, да, неправильное время. И теперь я расскажу историю. Как получилось так, что я, 3 минуты я. Как получилось, что я стал агентом? Я нашел объявление, что сайт, который называется заграниц.com, я нашел его, и они сказали, что да, мы отправляем. Короче, услуга стоит $650, из них $500 мы берем с первой зарплаты, а $150 вы должны отдать прямо сейчас. Ну, я поверил им, все посмотрел, отзывы есть, все есть, сайт работает. Когда человек пишет, он отвечает. Я подумал, ну, они добросовестные. Но я не рискнул и не отправил денег. Я просто им предложил: а давайте я буду вашим агентом. Я буду на вас работать. Я буду то есть привести вам клиента, и вы их отправите. Тогда они сказали: да, давай, классно, мы тебе за каждый клиент $50 платим. То есть за первый взнос $150. И так я подумал: ну, почему бы нет? Почему бы, да? Заодно заработаю, заодно узнаю. И заодно у меня будет, ну, агентство, да? Они сказали, я им спросил, есть ли у них там лицензия, все это. И они все предоставили, они мне дали. Но эту лицензию я нигде не использовал, не отправлял никому. Они даже адрес своего офиса дали, в Киеве, они сказали. И тогда 9 января, как вы видите на этом аккаунте, 9 января я начал работать с клиентом с Кыргызстана. Исключительно моя цель была только Кыргызстан. Но я не думал, что начнет интересоваться Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Россия сама, Украина, Белоруссия. Они начали
почему-то они тоже начали интересоваться, и они тоже начали писать, да, давай, мы тоже хотим уехать. Но подвох был в том, что я не мог гарантировать людям, что действительно вы уедете, потому что я своим глазам не видел, что они уходят. Проблема началась когда? Первая проблема началась тогда, когда я же говорю, что мой исключительная цель был Кыргызстан. Проблема началась тогда, когда я хотел у людей брать деньги, но люди были готовы, люди сказали, да, давай тебе отправим деньги, давай нам документ отправь. Но у меня было только одно сомнение, а вдруг они кинут? Если они кинут, вот заграница.ком кинут они, да, блин, тут я стою, тут я виноватым буду, тут... И поэтому я людям говорил, подождите, не отправляйте деньги, я сперва с ними поговорю, только потом. И когда я начал задавать точные вопросы, конкретные вопросы, они не отвечали, они отскакивались каким-то образом, и они, отнекивались одним словом. Давай потом, трым-трым. И после этого я усомнился в добросовестности компании за границу САН, что это фейковые, не фейковые, а мошеннические. Я не знаю, если это не мошеннические, если они добросовестные, они тогда снимут нам ответку в видео. И все, что в вакансии находится на нашем аккаунте, да, все они скопированы с сайта заграница.ком. Никакой я лично не являюсь агентом, то есть агентство, Джумушуса тоже не является агентством трудоустройства, и у меня нет лицензии, я просто был агентом, который работает на загранице. А заграница, в свою очередь, говорил, да, мы агентство, да, мы 9 лет работаем, но никак не смог это все проверить, потому что, откровенно говоря, у меня нет ноутбука, чтобы их сайт проверить, и с телефоном, грубо говоря, я не хотел это все проверить. И когда Америка закрылся, то есть для Кыргызстана они сказали, ограничения ставим, мне пришлось людям говорить, подождите. И все знают, наши подписчики, все знают, что я все время откладывал, подождите, вот. И как только вот хлопнулся все, начался всем известный карантин и самоизоляция. И все. Я всем говорил, давайте после карантина. И я хотел просто тупо удалить все, просто все закрыть. Но люди не утихали. Они все время писали, они все время подписываются. Даже в данный момент тоже подписываются. И тогда я начал, а почему бы нет самому создать вот это всего? И поэтому, ребята, если кто согласен, да, давайте вместе сделаем. Я, во-первых, не преследую каким целям. Я, во-первых, никого никуда не отправляю, это в первую очередь. Второй, я никому не буду говорить, что за какую-то услугу оказываю услугу. Я не оказываю услугу. У меня нет лицензии, чтобы оказывать вам услугу. У меня нет разрешения на предпринимательскую деятельность. Это просто влог и о том, что как уехать. Мой основной цель, как только первым возможностям, уехать в Польшу. А как только... Почему Польша? Я отвечу просто. Потому что для гражданина Кыргызстана самый легкий путь попасть в шенгенские зоны — это Польша. А если как только попадешь туда, да, если там проживешь, минимум год, уже там Германия и все остальные шенгенские зоны как бы начинает открываться постепенно. То есть виза получать будет легче, языкам научиться будет легче. И поэтому я расскажу, что я ни в коем случае не собираюсь заниматься этим деятельностью как агентство. Я буду заниматься и показывать вам, как вообще живется, как я уехал в Польшу, и как я готовлюсь, какие документы мне нужны были. И все. На этом заканчиваем. Те, кто хочет продолжать смотреть, смотрите. А те, кто не хочет, извините.